Привет, следопыты! Каждому из нас нравится ходить в поход или устраивать пикники на природе. И сегодня мы с вами будем говорить о такой важной составляющей похода, как костер. Итак, с чего начать? Прежде всего, нам нужно выбрать правильно место для костра. Лучшим местом для костра будет ровная, чистая поверхность. Чистая от всякой сухой травы, от веточек, от сосновых, еловых шишек. Все это может привести к возгоранию, а безопасность – это прежде всего. Итак, мы определяем место, где будет располагаться наш костер. Желательно, чтобы это было подальше от деревьев. Ведь если деревья сухие, то они могут быстро возгореться. Если же они зеленые, то огонь может попортить их кору. Итак, мы очищаем площадку для нашего костра. Идя в поход, мы всегда берем с собой лопатку, при помощи которой мы можем очистить площадку. В радиусе 1 метра мы очищаем площадку для нашего костра. При выборе места очень важно учитывать, где находится наша палатка или место нашего пикника. Потому что если мы положим его с подветренной стороны, весь дым будет идти либо к нам в палатку, либо на наш пикник. Поэтому это очень важно. Если вы устроили свой лагерь в месте, где до вас уже кто-то побывал и уже были костры, то лучше использовать старое место, в котором уже был когда-то сделан костер, чтобы меньше портить окружающую природу. Итак, мы подготовили наше место для костра. Теперь нам нужны дрова. Какие же дрова подходят лучше всего для костра? Правильно, конечно же, сухие. Кто хоть раз самостоятельно разводил костер, тот меня хорошо поймет. Лучшими деревьями для костра считаются дуб и береза. Они очень долго и хорошо горят, производят очень мало дыма. Температура их горения достигает 900 и 816 градусов соответственно. Дуб очень трудно найти, распилить, расколоть и разжечь. Для этого хорошо подходят мелкие веточки. Береза в этом плане намного легче разгорается. Из хвойных пород хорошим считается ель, сосна. Веточки этих пород смолистые и очень легко разгораются. Загораются прямо как спичка. Что еще важно знать о дровах? Вам всегда понадобится больше дров, чем вы думаете. Поэтому лучше держите запасы дров. Можете сложить их возле костра. Часть дров лучше хранить, если позволяет место, в палатке или сделать навес. Это на случай дождя. Дорогие друзья, помните, правильно выбранное место и дрова для вашего костра – это залог хорошего отдыха и безопасности.